Автомобиль Лада Веста где-то, говорит, в сервисе ремонтировался, где не говорит, недельку, говорит, проездил, все, говорит, отлично был. Потом получилось так, что при движении вперед и резком торможении происходит стук. Также происходит стук, когда едет назад. Но вопрос, что делал? Он говорит, делал ходовку переднюю часть. Посмотрели, была заменена пара рычагов. Передний, получается, левый, правый рычаг. Вроде все нормально, думаю, в сайлентблоке все целое, все как бы болты, гайки. Потом присмотрелся на болты и гайки подрамника. Оказалось, что с этой стороны он короткий, а здесь оказался длинный. Получилось так, что этот болт был установлен сюда, а этот был установлен туда. Получается так, что здесь она не докрутилась. Там болты, они конусообразно идут, то есть она, в принципе, схватывает, но ей этого недостаточно, чтобы закрутиться. Получилось так, что здесь он не докрутился, и, естественно, при торможении происходил стук в рычагах. Ну, естественно, поменяли, отсюда сняли длинный, сюда обратно проставили, и все стало отлично.